Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Престон. Сегодня мы будем в Майнкрафте строить механизм тайный камин, тайный проход в камине. Вот, и давайте, пожалуй, приступим. Вы не обращайте внимания, что я заикаюсь. Вот что нам понадобится, я кое-что не взял. Вот это вот такой полублок. Так, теперь мы строим вот такую схемочку. Да, вот такую вот. Вот так вот все это застраиваем. Теперь. Что теперь? Теперь нам нужно сделать вот так. А здесь нам нужно сделать вот... Нет, подождите. Даже не так. Вот так. Теперь мы сделаем вот так вот. Ну, это так, для декора. Чтобы немножко замаскировать. Вот, как-то так. Так, ну я давно не строил, поэтому могут быть ошибки, и все не с первого раза получится. Так, теперь нам книжные полки больше не понадобятся. Делаем вот так. Здесь строим вот так. Это поднимется сюда. Значит, мы поставим вот так рассадчики. Нашпигуем в них зажигалок. Ну, думаю, круто получится. Вам понравится? Я так иногда на выживании делаю, но правда редко. Ну, если есть друзья, а у меня ресурсы. Вот, мы их расположили. Теперь ставим вот так повторители. Теперь доделываем камин наш. Вот такая тут будет дорожка. Ее можно, в принципе, доделывать. Так, ну, теперь давайте к самому механизму. Что же в нем должно быть? Сейчас, подождите, дайте вспомнить. Ну, как я тогда строил, я строил такую вот стену. Повыше желательно. Ну, это в доме так можно сделать, было бы красиво. Блин, немножко цепляется кнопка. Так. Ну, с этим все понятно. Оно будет работать. Теперь, что нам нужно теперь? Мы просто берем, ставим поршни. Теперь, когда мы их поставили, ставим вот так вот редстоунчик наш. Ну, чтобы все это работало, смотрите. Точно, мимо поставил. Вот как-то так оно все будет двигаться. Теперь берем блоки. Застраиваем. Теперь нам нужно указать, провести сигнал через крышу вот так вот, чтобы он передавался. Но вот на эти вот повторители поставим максимальную задержку для того, чтобы все работало. Теперь то, чего вы так ждете. Подключение. Или нет? Подождите секундочку. Может, совсем не работает. Так. Прокапываем здесь. И еще дальше. У нас где-то вот здесь вот. Да, оно вот здесь выходит. Теперь проводим сигнальчик вот сюда. Идем так. Вот так вот. Обламываем это все. Давайте проверим, подходит ли у нас сигнал. Да, одна сторона работает, все успешно пока. Теперь проводим другую сторону. Вот так. Теперь делаем опять-таки вот так. Копаем. Так, копаем все это дело. Заделываем. Там у нас будет источничек питания. Вот как-то так. Теперь давайте поставим здесь. Да, все работает, как видите. Теперь как же сделать нормальный переходник? Ну, от двери к двери. Ладно, тут не важно, полублоки можно поставить. Так, а теперь, собственно, что мы делаем?
мы берем. Где тут наши штуковины? Это убираем, это убираем. Вообще убираем. Вот это сюда. Так, теперь у нас остаются такие вот блоки. И нам нужна кнопочка. Кнопочка. Где наши кнопочки? Кнопочка. Нам тут вообще нужна любая. Так, ставим, ну, допустим, здесь. Теперь, что же теперь мы берем? Ой, нет, не так. Вот так вот. А, нет, не так. Вот так. И теперь вот мы ставим вот так вот это все дело. Это вот сюда. Теперь редстоунчика. Вот это сюда. А теперь мы проводим сигнал. То есть, смотрите, и еще сюда нужно положить любой предмет. Я, допустим, положил один редстоун. Теперь вот сюда. Так, проводим вот так вот все это делаем сигналом. Вот здесь для повторения. Так, а теперь смотрите, что мы делаем. Берем, нажимаем. Так, ё-моё, не доходит. Сигнальчик наш не доходит, поэтому ставим вот здесь повторитель. И вот так вот сюда дошло. Теперь нажимаем на кнопку. Вот, ну как-то так. Ну, можно еще с другой стороны проделать. Вот, смотрите. Давайте я вам сейчас покажу. То есть мы сейчас вот здесь вот берем. Берем. Ёлки-палки, что-то у нас не получается взять. Или получается. Так, здесь будет редстоун. Так. Мы ставим вот так. И теперь, вот, допустим, здесь такой спуск у нас. Поставим здесь, ёлки, да ё-моё, так вот. Редстоун. Так вот все застраиваем. И вот так вот. И здесь размещаем кнопку. Вот так изнутри потом можно закрывать. Вы посмотрите потом видео, вот такая вот стенка. Кнопку можно сделать как-нибудь поскрытнее. И как-нибудь покомпактнее механизм. Но у меня сейчас времени нет, у меня памяти мало. Я не могу записать видео там по 20 минут или... Вот. Можно поприкалываться, допустим, над жителями. Блин, я не хочу обучения. Вот как-то так. Ну ладно, с вами был Престон, всем удачи, всем пока-пока.